Вже більше десятка років особливу атмосферу на вулиці Суворова створює чоловік, доля якого відома небагатьом. Втім, життя його не відрізняється чимось особливим. Народився в 39-му році у звичайній родині, вчився, працював на заводі Петровського, мав чудову родину, але жінка пішла з життя два роки тому. Вони залишились із сином удвох все як і у багатьох інших людей. Але все ж таки є щось особливе: те, що назавжди закарбовується в історії цих вулиць, цього міста і у наших серцях. Анатолій Васильович втратив зір, проте зберіг вміння бачити і відчувати душею велике щире серце, непереборна любов до життя і до людей це те, що робить його особливим. Перехожі майже щодня бачать Анатолія Васильовича тут разом з вірним другом Рексом, який завжди поруч. І чують пісні, в яких і любов, і журба, і радість, і щастя цілий світ, що виконавець дарує своїм випадковим слухачам. Ми вирішили познайомитись ближче, і герой нашої програми з радістю запросив нас до себе зазирнути у своє життя. У меня распорядок жизни не так, как у всех. Я обычно поздно ложусь и чуть позже встаю. Ну, бывает, встаю в 9, бывает в 10. Ложусь, бывает и в 5, бывает и в 6, бывает в 4, как когда. Вот. Встал, как обычно, ну и сделал легенькую такую зарядочку себе, просто разминочку. Что мне нужно там? Часы позаводил, попил водички, готовлю завтрачек, позавтракал, а потом по делам, куда нужно, допустим, вот, до вечера. А вечерком перед, заход, перед выходом опять легенький перекусон и вперед за орденами. И иду к людям общаться, петь песни и жить потихоньку. Иду сам, дорогой другой раз просто прошу, чтобы быстрее идти. Я эту дорогу нормальных знаю. Ну, Но, чтобы быстрее идти и быть в движении. Просто по пути кто-то идет. Я говорю, если можно, по пути меня возьмите. И так, то с тем пройду, то с тем пройду. почти меня, все попутчики меня уже все знают. Другой раз я иду просто, а меня сзади под руку берут говорят, пошли. Есть такие люди. А есть, говорят, я спешу. Я говорю, ну так вы меня за руку возьмите. Да, и быстрее пойдете. Вот. Я спешу. Ну, я говорю, дай Бог, спешите. Неизвестно, шарик круглый, как оно, как оно с кем происходит. Всякое бывает в жизни. А вот у вас тут друг лежит возле калитки четверногие, который нас не пускал. Он с вами ходит? Этот пес он рядом с соседней живут, там двор на Белинского. Ну вот хозяин Взял его на, на мир маленьким же. И, видно, ему не понравилось чем-то. Он его просто вынул. А я его приутил к себе. Кормлю, чешу его, с ним разговариваю. Он со мной ходит. Я его люблю, он меня любит. Как, как люди, так и мы. Собака это ж верный друг все-таки. Мы же заходили, наверное, чувствовали, как, как он относится. Но он никого, он никого не трогает. Ни детей не взрослых. Все, кто не увидит его, вот это классный пес, говорит, и красивый, и, говорит, это... хороший. Я говорю, да. А он с вами ходит до свору? Обязательно. Я пою, он лежит под платаном, охраняет платан, чтобы не пошел на порубы. А то, может, скрипку заработать с него. А потом вместе возвращаетесь, да? Я вместе. Я а во я... сколько вы возвращаетесь? По-разному. В зависимости от погоды, в зависимости от... Ну, если чувствую я вот, я чувствую так, что вот улица почти уже пустая, к примеру. Ну, какой смысл просто э, петь для фонарных столбов? Просто я, я на воздухе бываю и с людьми вот так общаюсь. А когда уже пустота. Бывает, что я до тех пор ожидаю, кстати, окончания спектакля в театре. Когда из театра выходит народ, я чувствую, когда движение вот идет, думаю, ну вот культурная масса идет, я еще им попою немножко. Соответственно мы добыла весенними ливнями, В темных врагах стояла вода. Боже, какими мы были наивными, как же мы молоды были тогда, вот и промчались. Седыми нас делая Где чистота Этих веток Живых Только зима До да метели там Белая Напоминает Сегодня о них Только зима на да метели там Белая Напоминает Сегодня о них Час когда ветер бушует и не стал, Сноваю чувствую я Белая кац и души свет, Неповторимый, как юность моя Белая кац и грозня Как юности моя. Некоторые говорят, что вот, да вот, что пенсии там не хватает. Нет, для меня это просто жизнь то, что там какая-то материальный материальный стимул это одно, а второе просто среди людей живешь с молодежью общаешься с взрослыми и детишки подходят, ну в зависимости как -то. как люди воспринимают ваше творчество? А я не знаю, вот у меня есть тетрадочка, там все есть написано. А вы же чувствуете, как вот, вот вы стоите поете, вот подходят же, наверное люди? Ну Спрашивают. люди люди подходят, говорят спасибо, спасибо, что вы есть, дай бог вам здоровья, значит наверное людям нравится. Вот такое отношение. И берегите себя, берегите голос. Вы нам нужны. Потому что без вас Суворова – это не Суворова. Это не мои слова, это просто слова людей. золотая, и веселым языком И журавли печально пролетая, Уж не жалею да больше ни о чем. И журавли печально пролетая, Уж не жалею да больше ни о чем. Стою один среди равнины голой, А журавлет носит ветер вдаль. Я полон дум, о юности веселой. Но ничего прошедшем мне не жаль, Я полон на о юности веселой, Но ничего прошедшим мне не жаль, Не жаль мне лет, растраченных напрасно, Не жаль души сиреневую цвет. Саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть, саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть, отговорила роща золотая березовым и веселым языком, И журавли печально пролетая, Уже не жалеют больше ни о чем. И журавли печально пролетая, Уже не жалеют больше ни о чем. Я родился в 1939 году. Во время оккупации я был здесь с мамой. Папа, как обычно, находился в 1939 году. Они были на Бессарабском фронте, там на Польском. В финской войне он участвовал, в вот, финской компании. У него руки, пальцы на руках и на ногах отморожены. А потом Отечественная война, а потом репрессия. У нас же соседи хорошие все. Вот. Что-то кому-то не понравилось. Вот он пробыл там два года 8 месяцев 12 дней. А мы с мамой здесь были. Вот. И время 46-47 год. Время голодовки. Слава Богу, прожили. Восстановительный период. Вот. Надо было. Вот я закончил в 1956 году школу, допустим, да. Пошел на завод работать. Я пошел на завод Петровского, После работы покупаться не было. Я ходил в грязной одежде, ходил домой. А до этого завидовал, когда жил на Суворово, когда у меня шли рабочие судозавода, с Куйбышева, вот с этого самого с завода Коминтерна, тоже такие же. У того на лице от пятерни не не было, или не умылся просто, а мы стояли, ну, хотя бы скорее таким работягой стать. Тогда было интересно жить. Может и тяжело. Ходили мы то там в латаных на, на коленочках латочки были, на брючках Мы не ходили так, как сейчас ходят, с мобилками, с колечками. Вот, кто в чем, кто лучше, а кто хуже пришел, то уже на него смотрят не так. Мы ходили все почти одинаково. Вот, и донашивали чужое, и свое. И просто было интересно жить, был энтузиазм после войны. После, и действительно после войны. На позиции девушка провожала бойца, темной ночью простилась она а ступенька крыльца, И пока за туманами видеть мог паренек, На кошке, на девичье все горел огонек. И пока за туманами видеть мог и паренек, На кошке на девичи все горел огонек. Парня встретила дружная фронтовая семья. Все были товарищи, все были друзья, а на знакомую улицу позабыть он и не мог. Где ж ты, девушка, милая, Где родной огонек? И подруга далекая Парню весточку шлет, Что любовь ее девичья Никогда не умрет. Все, что было задумано, Все исполнится в срок. Не погаснет без времени Золотой огонек, и приятно и радостно на душе у бойца, от такого хорошего, от ее и врага ненавистного крепче била паренек за советскую родину, за родной огонек. Жизнь становится сложнее, сложнее намного. Если я оформлял пенсию свою, когда работал на заводе, у меня было 130 рублей, то она сейчас равняется 686 гривен. Вот такая пенсия у меня. Я получаю, конечно, больше со всеми надбавками. Но ну, завтра скажет наше правительство, надбавок нет, у нас денег нет. Убираем надбавку за стаж, за уход и за дети войны, и будем получать 686. На эти 686, наверное, ничего не купишь. Даже ту простынь, которая должна быть, чтобы тихонько-тихонько уходить под поле. Вот так, вот так. Сложнее стало жить, очень сложнее. Тяжело. Думал, когда на пенсию пойду, думаю, вот жизнь пойдет. 130 рублей, да и гус вот Хлеб, пожалуйста колбаса, пожалуйста, мясо, пожалуйста, фрукты это вообще не сцена. А сейчас вообще ничего. Говорят, нужно питаться хорошо. А как же питаться, когда не знаешь, куда эти гривны девать? Вот а так живем. Ластивка, с голубою ласкою, до, моей хаты, до своего гнезда. Паластівка ще піде моєю стріхою, від зарі до ночі човником оснує, весняною тихою і любов'ю тихою облітає серце молоде моє, весняною тихою і любов'ю тихою. Облетает сердце молодым мое. Начали петь еще в школе. Пели мы песни. Сейчас, можно сказать, что кантата о Сталине у нас была по горным вершинам. Ну, пели песни такие. Как, как в школах, знаете как в школе. Репертуар в то время был. И в каждом классе была самодеятельность. А потом после этого, как пошел на завод... И до поступления окончил школу, я пошел в дворец Речникова Шмидта, в самодеятельность. Там, там меня не так, как сейчас. Я не знаю, где взять, а меня прослушали еще. Вот сядьте, послушайте, как мы поем, потом у вас прослушают. Ходите в хор. и по сей день, пока еще жил, здоров, хожу, пою. Вы учите сейчас какие-то новые песни? Или у вас в основном тут репертуар? А вон у меня кассеты лежат, только не успеваю учить. А как вы учите песни? А вон ставлю на косончик себе, он, он у меня косон. Mm -hmm. Это монитофончик такой. Там скорость 2,4. Это для нам, нам специально выдают такое значение. Mm -hmm. Вот этот аппарат тоже вот стоит, тоже нам дали. Вот. Но это уже для дисков для дисков. Вот. Там тоже и магнитофон есть. И на магнитофоне скорость 2. С уменьшенным скоростью. Вот, допустим, я записал на 2, да? И, ну, текст идет. А я тебе делаю, ну, он почти идет в разговорном плане. И я учу потихоньку. Просто всего не запомнишь. Песен очень много. И все хочется, вот, послушаешь. Вот я послушал там по шансону о родителях песня. Я слушал, плакал. Думаю, а выучить надо. А я ее не записал еще. А вы записываете, да, сами? Я записываю, да. У вас нет музыкального образования, да? Вы на слух учитесь? Дупль да, абсолютно. Я просто, просто ходил, я, как практика. Я ходил, сначала пел я в хоре, в академ... ну, академический, ну, капелла считалась, хоровая у Шмидта. Там у нас была Лариса Михайловна Федоренко, хормейстер. Одновременно ходил в хор клуба Ленина. Там была Келина Полина Федоровна. А потом после Келина был Соловьев у нас, Владимир Иванович. Вот. После Соловьева Гребенюк стал. И когда начался разлад, у нас все развалилось, ничего не стало. Я, кроме этого, ходил еще в академический хор музучилища, как приглашенный. Просто сидел. Там я отпел 29 лет. А это практика. Это... В таком хоре петь, конечно. Мне сейчас хочется где-то с кем-то попеть. С хорошим где-то аккомпанементом. Ну, хочется, но я пока не нахожу. Играет на Суворова баянист. Слепой, видели, да? да. Вот. Но он говорит, я, Василий я не хочу. Не, не, потому что. Я, говорит, просто на баяне играю. А тебе треба аккомпаниатор. Ты не хороший. И людей. Сейчас я пригоню. Сейчас я пригоню. Ну давай, играй, Вася. А день отличный. З особливим теплом Анатолій Васильович згадує свою дружину Лідію Михайлівну Малашевську. Були мої глазки і руки. Мені з ним було легше. Це вінаю і сльозки бувають на глазах, тому що. Тобі. Життя не жить. Жить прожить не более переді. На скамейке, где сидишь ты, нет свободных мест От того, что пахнет или река блестит От тебя такой красивой глаз не отвести Прошел чуть не мира я С такой, как ты, не встретился И думать не додумался что встречу я тебя. Верь, такой, как ты на свете нет, наверняка, Чтобы навеки покорило сердце моряка. По морям и океанам мне легко пройти, оно к такой, как ты желанной, видно нет пути. Прошел чуть не было мира я, с такой, как ты не встретился. И думать и не додумался, что встречу я тебя. Любите людей, да? Я думаю, что да. Мне кажется. Разные люди есть. Ну, и к разному. Каждому, каждому человеку нужно какое-то иметь отношение к другому. То есть людей нужно немножко различать. Видеть их. Если не вижу так, так я чувствую душой. Человека плохого видно сразу, понимаете? А хорошего тем более. Ну, так что... Просто пожелать им, чтобы они себя берегли. Сейчас время очень тяжелое. Очень тяжелое. Такого, сейчас, честно сказать вам, такого времени не было даже. Вот, вот была оккупация здесь, но не было такого. И в наше время говорят, да в ваше время было такое, вам просто ничего не говорят. Да не было такого. Утесов пел, я с песней начал дорогу, из с песней по жизни иду. А я из с песней, и с юмором иду вот так вот. Жить надо не складывай же руки на груди и говорит, слава Богу, забирай Нет. Вы любите жизнь, да, все-таки? Как, бы... Как... Хочу жить. Хочу. Держусь. Ну, за каждую эту самую. Хочется жить. И хочется кому-то помогать. Ну, как помогать? Ну, хотя бы вот так, как я делаю. Это тоже помощь. Если вы нахмурясь выйдете из дома, если вам не в радость мартовский денек, Пусть вам улыбнется, как своей знакомой С вами вовсе незнакомый встречный паренек И улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз И хорошее настроение не покинет больше вас Если вас с любимой вдруг поссорил случай Часто тот, кто любит, ссорится зря, Вы в глаза друг другу Поглядите лучше, лучше всяких слов порой взгляды говорят и улыбка а без сомнения вдруг коснется ваш глаз и хорошее настроение не покинет больше вас, если кто-то другом был в несчастье брошен и поступок этот в сердце вам проник. Вспомните, как много есть людей хороших, их у нас гораздо больше, вспомните про них. И улыбка без сомнения вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас.